Это самая милейшая маркетинговая кампания, которую ты сегодня увидишь. Милка в Аргентине поставила вендинговый автомат, который не принимает ни деньги, ни карты. Шоколадку можно получить только одним способом – замкнуть электрическую цепь. Один человек касается автомата, другой коровы, и они обязательно должны держаться за руки. Сначала хватало пары, но потом корову стали отодвигать дальше. Нужно было 5 человек, потом 10. И люди, которые секунду назад шли по своим делам, оказывались в живой цепи с теми, кого видят впервые в жизни. Бренд буквально заставил физически прожить свой слоган. «Осмелься быть нежным» нельзя было просто прочитать. Его нужно было выполнить. Так основная идея и ценность бренда перестала быть сообщением и стала опытом, который невозможно забыть. Больше про креативный маркетинг у меня в блоге. Оставайся.